Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня я приехал к своим друзьям в гости. У них маленький ребенок заболел, сильный кашель, красное горло. Лекарства принимает неохотно. И я вспомнил о своем фирменном рецепте, который помог уже многим детям избавиться от сильного кашля и успокаивает и смягчает горло. Если бы ребенок был большой, в возрасте более 5 лет, я бы, конечно, предложил свое фирменное лекарство, такое как барсучий жир с молоком и медом. Очень эффективное, классное средство, которое быстро помогает избавиться от кашля. Но так как ребенку 4 года, жир барсучий маленьким детям не рекомендуется принимать. Возможно только натереть грудь и ступни ребенку перед сном. И сейчас я расскажу о том рецепте, который помогает детям маленьким до 5 лет. Его можно даже взрослым использовать. Что нам понадобится для этого? Нам понадобится где-то 150 грамм подогретого теплого молока. Нужно отделить желток от белка, отдельно сделать. Затем нам понадобится сода, сливочное масло, желательно брать настоящее. Ну и, конечно, мед натуральный и йод. Что мы делаем? Нам понадобится столовая ложка сливочного масла. В теплом молоке все ингредиенты растворяются очень быстро и хорошо. Растворили масло. Затем нам понадобится столовая ложка меда. Мед я предварительно подогрел чуть-чуть. Добавили мед, растворили. Затем на кончике ложки чайной, вот немножко совсем, берем соду. Также растворяем в молоке соду. Яичный желток. Его нужно хорошенько разбить, превратив его в однородную массу. Нам понадобится на это количество 1 яичный желток. Также добавляем молоко. Размешиваем тщательно. И остался у нас еще один компонент. Это йод. Йод нужен 5%. Я думаю, у всех он найдется в аптечке. Йода надо примерно 2-3 капли. Можно взять пипетку, можно на глаз. Добавил я йод. Все это тщательно нужно перемешать.
Вот у нас получился вот такой густой коктейль, лекарство, которое помогло не одному ребенку. Много лет я всем советую этот рецепт. Рецепт рабочий, действительно помогает. Быстро можно избавиться от кашля. Детям нужно пить за один раз где-то по полстакана, 3-4 раза в день. Взрослым можно выпивать такой стакан целиком. Сейчас мы пойдем лечить нашего маленького друга. А вам всем здоровья, всем пока. Рекомендуйте, делитесь этим рецептом со своими друзьями. Всем вам здоровья, всем пока.